Как раз воскресенье. Завтра. Этот. Тематический стишок столетней давности. Твой. Да. Датированный октябрем месяцем 2005 года. Ну, где-то в этот период написанный. Полтава. Как же прекрасна ты, моя родная Полтава. Это знает каждая птица, каждый твой житель. Снова ручка в руке, и снова пишу я. Меня вдохновляет твоя красота, дух улиц старинных, твой ангел-хранитель. Прогулочным шагом пройду вниз по Октябрьской. Зацепит мой стеклянный задумчивый взгляд каблучков женских случайных стук по брусчатке, что заставит меня обернуться назад. Я иду и слушаю истории улиц, как будто бы деревья со мной говорят. Слушаю их и с ними общаюсь. И снова что-то привлекло мой задумчивый взгляд. Вот вижу дворец я, красивый, огромный, что для полтавчан, туристов и просто друзей расскажет историю все о Полтаве. Мудрый дед наш, краеведческий музей. Выйдя к белой беседке, я взглядом сверху окину открывшийся предо мной родной старый подол и молодую леваду, окутанный, как теплым одеялом, осенней туманной пеленой. Поглажу листья на желтой абрикосе, под которой любимо предложил когда-то встречаться. Постою, погрущу, прогоню ностальгию и буду дальше идти, но не буду прощаться. К осмотровой площадке пройдусь я, полюбуюсь природой, пропущу бутылочку хмельного полтавского пива. Случайная рифма нахлынет и душу защемит от необъятного зелено-желто-красного осеннего дива. А на горе, касаясь неба, как будто бы бывалый могучий богатырь, стоит под золотыми куполами Христовоздвиженский старинный монастырь. И я любуюсь тем осенним краевидом, и сердце, и душа моя рада тому, что именно в Полтаве я родился, что здесь я вырос и здесь я живу.